Донецькій обласній військовій адміністрації повідомили, що у Торецьку оголосять примусову евакуацію. Наразі відомо, що там знаходиться більше п'яти тисяч людей, а люди продовжують виїжджати. Роман Руч, Ро, ось це рішення з вашої точки зору. Ну тобто про складність ситуації, як як говорить? Ну там Терецьк 10 кілометрів від то Тобто, по більшому шуту, якщо Росіяни зараз почали вже движение в сторону Торецка, це кстати, чуть ли не последній рубіж 2014-2015 років. Торецк держался, то армейская артиллерия, они могут просто накрыть Торецк в любой момент. Вот просто в любой. Потому а из-под армейской артиллерии выйти живыми гражданским очень тяжело. Потому запоздало решение однозначно о принудительной эвакуации из Торецка. Но, тем не менее, его надо выполнять раз российские террористы начали уже движение, в том числе и на Торецк. Там, можно, конечно, россияне могут получить такую серьезную обратку. Сейчас начинают напитываться наконец-то уже снарядами и Восточный фронт, в том числе вот чешская, чешские партии, которые заходят. Они сейчас дают, по крайней мере, надежду нашим войскам на Востоке, которые основную сейчас тяжесть боевых действий несут как раз такая, такую надежду о том, что мы можем остановить россиян по Восточному фронту и еще и вернуть некоторые утраченные позиции, как вот в районе Торецка, который там и по дружбе, и по шумам можно отыграть обратно. Вот а что дать на нее Харьковьяна? воров, ворог щоденно кабами Харьков, так и мы видим, что положит по за забудове то единственное, единственное, единственный механизм, как можно Харьков обезопасить от российских кабов, это не дать возможность их сбрасывать. Не даже не сами кабы, не, не сами кабы сбивать. Сбивать надо с самолет. Корректируемая авиабомба сбрасывается только с самолет. Механизма другого нет, ну, по крайней мере, пока еще у россиян. И эти самолеты, чем тяжелее бомба, тем ближе россиянам приходится подходить к линии боевого соприкосновения к Харькову. Потому сбивать надо Су-34. В основном сейчас Су-34 используется для сброса даже тех же трех Трехтонный, в принципе, Ту-22 Ту должен сбрасывать, но они боятся идти стараясь подтягивать под удар наших ЗРК. Дело в том, что для того, чтобы сбросить, допустим, трехтонный кап, россиянам там всего лишь несколько десятков километров должны подойти к Харькову, а здесь их уже перехватывает, может перехватить ЗРК, допустим, тот же С-300. Там 70-75 километров зона перехвата. То есть, по большому счету, особенно Ту-22, он светится, как новогодняя елка, довольно-таки большой такой сарай с крыльями, по большому счету. И они боятся, понимая, что мы их сразу отминусуем используют Су-34, их, во-первых, больше под сотню, они более маневренные и, в принципе, как раз для сброса КАБа в лучшем виде предназначены. Поэтому перехватывать надо Су-34, которые подходят. Для этого надо F-16, либо зенитно-ракетные комплексы типа того же Патриота или СМТ. Механизмов других просто нет. Есть еще один радикальный механизм, это уничтожение су на базах вместе с КАБами, допустим. Но для того, чтобы уничтожать их на базах, до баз надо добраться. Это надо разрешение на использование тех же атакамсов 300-километровых, а еще лучше Таурусов и э, Джазмов. Э, Таурусы немецкие, Джазмы американские, как, э, которые как раз могут сбрасываться, в том числе, то есть запускаться, в том числе, с 16 Роман у сполучених штатах Америки озвучили стратегію успіху України у війні проти Росії, зокрема помічник держсекретаря, сказав, що Україна потрібно перш за все позбавити Росії можливості просуватися на сході, використовувати ближні воєнні рубежі, а також нанести Росії економічних втрат. І з цього переліченого, що ми вже маємо, і знову ж таки, якщо ну, є стратегія, так потрібен подалі ну, якби план дій та підтримка, зокрема партнерів. Ну тобто, то, що ми маємо на сьогодні. Вот эта стратегия сдерживания России на линии боевого соприкосновения с нанесением экономического ущерба, особенно этими американскими санкциями, это стратегия полного уничтожения украинской нации. Как бы кто на это. Вот, вот такая стратегия за определенное время просто уничтожит украинское государство и украинскую нацию причем медленно называется. То есть это называется, как скормить россиянам украинцев. Вот, вот в такой стратегии. Потому кто этому человеку сказал про эту стратегию, где он ее взял, как он собирается, так сказать, какими порциями сдавать украинскую территорию и уничтожать украинцев в такой стратегии. Ну, это надо спрашивать уже непосредственно у этого, у этого горе-специалиста. Для того, чтобы выполнить задачу восстановления нашей территориальной целостности и суверенитета нашего государства, стратегия должна быть направлена на уничтожение российского государства как государства. То есть развал Российской империи другого варианта просто нет. И другой, любой другой вариант приведет к уничтожению украинской нации, всех украинцев и украинского государства. А вот для того, чтобы развалить российскую империю, здесь нужны, во-первых, не экономические санкции такие, как мы сейчас видим, как их накладывают Белый дом, от которых россияне больше получают, чем теряют. Почему? Потому что переходят на другие механизмы экономического сотрудничества. Это санкции Малюка Буданова, то есть чисто в виде уничтожения. Либо признание Россия, России государством террористом с введением вторичных станций по государствам, которые будут с этим государством, террористом общаться. Так это, вот это не вводят американцы. Они вокруг этого действия топчатся, как вокруг такой. Россия для них такая священная корова, они ее боятся тронуть. Потому вот, такого рода предложения пусть они себе оставят. Вот когда россияне будут возвращать себе Аляску, вот пусть они вот в такой стратегии, как нам рисуют, в такой стратегии отдают Аляску и американцев, которые живут на Аляске. По чуть-чуть удерживать для того, чтобы лягушка не сразу сварилась. И вот сначала уничтожат россияне американцев на Аляске, вернут себе Аляску, потом возьмутся за Лос-Анджелес. Ну и дальше пойдет с запада на восток, туда уже подтянутся к побережью восточному. То есть в таком режиме, вот пусть они пусть себе лучше так, так действуют. У нас стратегия абсолютно другая должна быть. Мы должны быть настроены на полное уничтожение, во-первых, российской государственности и империи как таковой. Это, это максимальная задача. И уничтожение российской армии. Чем быстрее, тем лучше. И всеми средствами поражения. Всеми. Не только на линии боевого соприкосновения, а всеми и везде на максимальные дальности боевых радиусов средств поражения, которые нам дают, передают или которые мы сами, а это уже давно надо было делать, сами должны производить. Это вопрос к Мирову, министру обороны, где наше вооружение, где наши в достаточном количестве те, те же миллион дронов, хотя это не только к Умерову, вопрос, а всем этим товарищам, которые рассказывали, что у нас в этом году будут, будет миллион дронов. Это, это в сутки по 5 тысяч остается. Где эти 5 тысяч в сутки дронов? Сколько тут? 200 дней, даже же меньше до конца года осталось. Поэтому вот, такой ну, объемный вопрос, а тем более вопрос к, этому, к этим американцам. Вот есть проблема у нас с Белым домом и с их говорящими головами.